Продовжуємо. Продовжуємо обговорювати дуже важливі, значущі теми. Принесімося від отаких загальноукраїнських, українських, навіть міжнародних і обласних тем до сєверодонецьких. И у нас уже в студии гость – это Сергей Загорулько, директор открытого акционерного товариства Town Service. Сергей, добрый вечер. Добрый вечер. Говорить с вами будем о болезненной теме – это тарифы и гроши, ну и гр... деньги, да. А, так уж получается, и надеюсь, вы расскажете, почему, что вода в Луганской области э, по цене золота скоро будет. Ну, не конкретно ваша, скажем так, вода. И Северодонецк как-то умынула, это доля, потому что тут я И вот насколько, как надолго умынула, потому что все остальные районы, конечно, тарифы повысили очень. Ну, иначе словами, светло подвышили, когда вода здорожчає у Северодонецке. Вода подорожала в Сердонецке последний раз 22 августа этого года. Значит, тариф составляет для жителей многоэтажных домов 12 гривен 97 копеек, для жителей частного сектора 12 гривен 14 копеек. Значит, тариф у нас для потребителей бюджетных организаций предприятий такой же, как и для населения. Поэтому я считаю, что тариф у нас экономически обоснованный, потому что составляющая тарифа постоянно повышается. Мы знаем, что электроэнергия ежемесячно повышается, поэтому регулятор тарифа, это Национальная комиссия рынка энергетики и коммунальных услуг, повышает тарифы на услуги водоснабжения и водоотведения. А сколько у тарифа процентов электрика? Порядка 30-35%. Третина. Да, третина. Угу. Номер живого ефіру 050 210 08 98. Телефонуйте, якщо в нас бачите, якщо встигнете, набрати ці цифри і потрапити у студію, поставити безпосередньо своє запитання. Ми відкриті, це відкритий майданчик. Постійно можете телефонувати і долучатися до бесіди. Сергій, скажіть, а. Это тарифы, которые вы назвали. Это и водоснабжение, и водоотведение? Это или... и водоснабжение, и водоотведение. Скажу еще, что в состав тарифа э, с 1 марта для жителей э, многоэтажных домов включена такая услуга, как поверка прибора учета, монтаж, демонтаж и поверка. А с 22 августа и уже и жители частного сектора, предприятия, оказывающие услуги по водоснабжению и водоотведению, то, в Северодонецке это ТОВ-ТАУН-сервис, будет производить по верку за счет тарифа и монтаж и демонтаж прибора учета не будет абонент уже сам снимать и следить за тем когда в него срок заканчивается у нас есть база данных по всем приборам учета и эта функция будет выполняться предприятиям которые оказывают эту услугу как ведутся эти расчеты почему я не жалуюсь но почему в северодонецке вода? Да, дешевле, ну в разы, чем в других городах Луганской области. Ну, я могу дать сравнение с соседними городами. Значит, тариф на воду у нас и, допустим, рубежно блесичанске он сильно не отличается. А на водоотведение тариф отличается во много раз. Если у нас на водоотведение тариф 6,25 то в рубежном 13 гривен. Можно объяснить почему. Услугу по очистке стоков нашему предприятию в нашем городе оказывает сердонецкое предприятие «Азот». И тариф там на очистку стоков не менялся уже много лет. Он составляет 2 гривны 52 копейки. А в рубежном э, краситель передали городу свои очистные сооружения, которые были рассчитаны на огромные объемы, на работу предприятия краситель, на работу других предприятий, на большие объемы, которые получают городские стоки. А оборудование осталось то же самое, поэтому затрату на очистку этих стоков составляют вот такие суммы. Потом скажу за свое предприятие, которое я возглавляю. У нас в нашем предприятии большое внимание уделялось энергосбережению. У нас поменены все насосы и на насосных станциях, подающих воду, также и на канализационных насосных станциях. Есть определенные критерии, по которым можно оценить работу водоснабжающего предприятия. Это сколько киловатт электроэнергии подается на оказание одного кубометра услуги по водоснабжению водоотведения. Вот на ТОУ Sound сервис это порядка 0,6-0,7 киловатт. А есть, я знаю, статистика по другим предприятиям, считается нормой 1,5, 1,8, 1,2. Поэтому затраты на электроэнергию на различных водоснабжающих предприятиях, оно различное. Третье, рельеф, рельеф э, сетей и протяженность сетей. Если Лисичанск перепады по уровню составляют там 50 метров и несколько подъемов, то в Сердонецке он находится на равнинной местности, всего два подъема. Ну, матчастина, да. так. Да. Можете зателефонувать, перепитать свои вопросы Давайте все же таки до Северодонецка перенесемся. И вот целую низку что щодо этого. Давайте очень коротко ответим людям перед усім, от Вот самое питання – це субсидії. До нас телефонують е, з Кремінського району, кримінський водоканал, і там просто люди, не знаю, там, ну, не можна, звичайно, телеведучому живому ефірі такого казати, але там правда, вішаються, не платять гроші безпосередньо працівникам водоканалу. Чому? Тому що субсидія не дійшла. До таунсервісу доходить субсидія? До таунсервісу субсидія не доходила в течение року, точно так же, як і для інших водоснабжаючих підприємств Луганської області, підчоркую. Тому що у нас були прогр... проблеми з підприємством Луганське енергетичне об'єднання, яке не перерегіструвалося на територію підконтрольної України. Продолжение в конце концов, месяц-полтора назад на уровне уже премьер-министра и кабинетов министров этот вопрос решен. И те средства, которые нам должно было государство за оказанную услугу льготным категориям субсидантов, мы получили, вот Таун-сервис получил 10,3 миллиона, нам закрыли долги по электроэнергии в соответствии с постановлением кабинета министров номер 20. Поэтому Таун-сервис на сегодняшний день не имеет задолженности перед Луганским энергетическим объединением и у нас не стоит проблема отключения наших э, водозаборов, подкача, как это было в начале этого года. Поэтому сейчас этот вопрос решен, мы готовим вот в текущих месяцах, мы тоже подали документы на взаимозачет по льготам и субсидиям, нам компенсируются затраты на электроэнергию. И вот еще, вот надеюсь, шло поведомление в фейсбуку перепытывают вас, мешканцы, Будинку, будинку по вулиці Курчатова, багатоквартирного, скажіть, будь ласка, де починається сфера послуг безпосередньо вашого підприємства? Вона починається від квартири і щодо і водопостачання, і до мережі, чи від будинку? Там, тому що там потерпають від А, тут одразу декілька будинків по вулиці Курчатова потерпають від, скажімо так. ну, смороду пишут люди, э, и, э, и певных проблем с канализацией. Значит, э, сфера наших услуг – это контрольный колодец э, перед домом, в который сходят стоки по водоотведению. По воде – это фундамент дома. То, что внутри дома забиваются сети, и так как я давно в этой сфере работаю, вот в этот период, август-сентябрь, когда э, люди производят там консервацию овощей, Зачастую нерадивые хозяева вместо мусорных баков сбрасывают в канализационную систему отходы этой деятельности. Поэтому забиваются стояки канализационные внутри дома, и тогда страдают жители первых этажей. Им ничего не остается делать, как заглушки коллектора канализационного внутри подвала вынимать, чтобы стоки не шли в квартиру, и тогда все это бежит в подвал. Когда к нам обращаются, мы смотрим на выпуск наш колодец если чистый, если не забилось в нашем колодце, то это проблема организации, которая обслуживает этот дом. Зрозуміло. І, ну, звичайно, ведь так, якщо от Розмірковувати запитання дуже стисло, буквально там кілька секунд. Як з новоутвореними і староутвореними ОСББ ваші взаємини відбуваються із управляючими конторами? Все гаразд? Все гаразд. Вони регіструються, заключають з нами договори і вже ми з ОСББ. І у нас був опит, що в предучі роки, в Сердонецькій є ОСББ Луч, і ми спокійно, нормально працюємо і. Ніяких проблем у нас не то. Тільки люди на, на задоволення, але то вже, вже про інше. про інше. То головою. Дякуємо вам, дякуємо Сергію Загорульку, що він був у нас у студії і відповів на наші запитання. Приходьте ще.